Почему вы собрались сегодня здесь? Мы участники государственной программы 70 на 30. Это программа доступного жилья. По ней те люди, которые много лет стояли на очереди, имели такую возможность заплатить свои 70% и 30% помогало государству. Мы свои 70% положили. Причем положили в конкретные банки, которые нам дало государство. В данном случае речь идет о Билденком банке и о Автокрасбанке. И, соответственно, 30% государство тоже положило. При этом были подписаны соответствующие договора, как с ипотечным центром в Киеве и Киевской области, и так с банком. Банком был подписан типовой договор, который разрабатывался фондом с влиянием молодежного и Банки Банкой мы не выбирали. Нам четко говорили, вы положите 70% вот в этот банк. При этом на сегодняшний день в эти два банка, названные мною, введена 24-часовая администрация. Это обозначает, что банки практически парализованы и компенсировать по вкладам будут только 200 тысяч в соответствии с законом про систему гарантирования вкладов физических пассив С самого начала должна была быть э, в программе указано, что э, должны были быть открыты специализированные счета семейные для строительства, еще и депозитные, то есть мы по ним должны были получать проценты. Открыли счета по типовому договору, который был разработан фондом, обыкновеннейшие счета на одного человека. Да, указана там государственная программа, но указан лишь один человек владелец счета. Соответственно, сейчас мы за все семейные деньги получаем только 200 тысяч. Но подписывал этот договор только полномоченный представитель семьи. Как правило, это мужчина, отец или мать. А бабушки, дедушки, дети, инвалиды, они остались за бортом. И у них сегодня просто банально крадут деньги. Скажите, пожалуйста, большое количество участников акции протеста и вообще вкладчиков такого? Участников 188 семей. Это те семьи, у которых превышает количество, нежели 200 тысяч. И еще 25 семей – это те люди, у которых либо приходится больше на одного человека, чем 200 тысяч, либо они одиноки и им разбить счета на 200 тысяч не получается. То есть всего 213 семей по Киеву пострадали. В деньгах то, что больше 200 тысяч, это 22 миллиона. А что вы намерены делать дальше? Я вам расскажу сначала, что мы сделали до этого. Мы обращались в кабинет министра, мы обращались, обращались в фонд строительства, мы обращались в ипотечный центр, мы обращались постоянно, мы там уже почти живем, в Минрегион Буди и Нацбанки. Мы зарегистрировали законопроект. На уровне всех министерств и ведомств было принято решение, что не может государство ничего с нашей проблемой сделать, кроме как законодательно ее решить. Даже это мы взяли на себя. Мы подключили народных депутатов, разработали законопроект, зарегистрировали его. И сегодня теперь Нацбанк, после того, как все было согласовано, поменялось руководство, и нам вставляют фактически палки в колеса и не дают положительного э, выставка для Комитета Верховного Совета. Нам осталось у нас всего следующий рабочий следующая рабочая неделя Верховного Совета до 4 июля. Если нет, то застройщики уже сегодня забирают квартиры. Мы выполнили государством все. Мы сделали все от нас зависящее. И вообще, мало того, что мы не получаем квартиры, так нас еще и обокрали. Что вы намерены дальше делать? У нас вариантов немного. Значит, на следующей неделе мы пытаемся все-таки провести законопроект. Если это не получается, мы выходим с коктейлями Молотова и с покрышками. По-другому в нашем государстве, к сожалению, никто ничего не понимает. Спасибо. Пожалуйста. Если вам нужна более детальная информация, мы могу вам переслать. Укринформ ТВ с места событий. Администрация президента параллельно проходит еще одна акция протеста обманутых вкладчиков.